Добрый день, уважаемые жюри! Спешу представить вашему вниманию прием, который позволяет одним выстрелом убить не 2, а целых 5 зайцев. Вот они, наши зайчики. Итак, это пение песен с караоке. Оно позволяет достичь целых несколько целей. Итак, первая цель – это интересная форма работы, которая поднимает настроение, меняет атмосферу урока, позволяет запоминать произношение слов, позволяет запоминать правописание слов. Есть возможность повторить разделы языкознания, морфологии, фонетики, лексикологии, синтаксиса и многое-многое другое. А также это занимательная площадка, которая способствует развитию исследовательских навыков учащихся. То есть они могут сами придумывать задания по тексту караоке. Итак, сейчас, накануне женского праздника, мы споем песню про маму и продемонстрируем, как это работает. Споем? Да. Самый обычный прямо сюда, где учитель граммар, только захотелось ближе сюда, думает классовый мародер. Прошу дела, чтобы опять встретил тебя лучистый взгляд, нежно обнять и прошептать. А теперь вот скажите мне, сколько букв в слове «любовь»? 6 букв. А сколько звуков? 5. А почему 5 звуков, ребята? Потому что Как? верхний знак не имеет Звуков. Совершенно верно. А как пишется слово «мамочка»? Вы запомнили, как оно пишется, ребята? С мягким знаком или без мягкого? Без мягкого. А почему без мягкого знака? Она и так мягкая, да? В сочетаниях ЧК, ЧН мягкий знак не пишется. Совершенно верно. Вот как-то так мы немножко продемонстрировали, как работает этот прием. Милые дамы, с наступающим женским праздником и всего хорошего!